Добрый день, меня зовут Владимир Шабловский. Сегодня в студии «Эксперт КР» в рамках нашего проекта «Бизнес-успех» мы познакомимся с историей успеха бизнесмена, соучредителя IT-компании ливарава общественного активиста Артема Корявки. Добрый день, Артем. Добрый день, Владимир. Скажите, пожалуйста, что для вас есть успех? Успех для меня — это гармония. Гармония во всем, в первую очередь в семье, в коллективе, вот, в обществе. Почему? Потому что, когда есть гармония, ты чувствуешь себя хорошо. Спасибо большое. Потому что обычно есть стереотипное такое мнение, что успех он должен обязательно отождествляться только с каким-то наличием каких-то сумм денег, возможно. И знаете, нам интересно узнать вашу историю вы родились в этом городе. Расскажите немножко о себе. Я рос в это время, во время смены эпох, поколений. Это было очень такое непростое время. В принципе, как и сейчас как у нас. И сейчас, да. Вот. Но тогда, когда еще мы бегали маленькими по улицам и с уделенными глазами наблюдали, наблюдали за тем как рушится целая э, огромная страна вот и создается что-то новое мы абсолютно еще не понимали что что происходит что будет вот но уже э, какое-то создавалось ощущение что все будет иначе вот как вот это показала история мы Постсоветские дети часто шли по шаблону. Нужно закончить школу. Естественно, что нужно дальше сделать, это поступить, наверное, в какое-то высшее учебное заведение. Да, в вашем да. случае это было так? Да, так. Я не буду тут оригинальным. Вот. Я учился сначала в школе, а потом я поступил в лицей. Вот. Это стало очень интересная такая для меня эпоха, потому что в лицее, наверное, я получил тот, даже чего не получил в университете. Это очень сильный класс, э, такую конкурентную среду, где действительно нужно было э, каждый день вот работать над собой и достигать каких-то результатов. Уже в университете, Днепропетровский национальный университет, физтех, э, там, к сожалению, этой атмосферы не было. То есть я правильно вас понял, вы еще в школе, в последнем классе поняли, что конкурентная борьба является э, залогом определенного развития для человека? Mm -hmm. Да, ну я бы даже сказал, не сколько конкуренция как таковая, сколько с, среда, в которой тебе хочется развиваться. Просто в бизнесе конкуренция является таким толчком, почему ты должен быть лучше других, mm -hmm. и это заставляет развиваться людей. Я в этом контексте. Да, ну это больше такой спортивный подход. То есть мы понимаем, у каждого человека свой путь, и не всегда надо равняться на какие-то. Совершенно стереотипы. верно. Да? Потому что Порою, как раз, если мы уже говорим об истории успеха, вот, особенно если, вот, ну, первый, да, описывал, там Дейл Карнеги. Вот сейчас есть новые уже классики такие, как Стивен Кови, и все пытаются, ну, кому-то подражать. Но, как показывает история, как раз те люди, которые были верны сами себе, своим каким-то не знаю, мечтам, принципам, ценностям, они в итоге достигали результата, потому что они знали, куда они идут. Артем, я знаю, что у вас философский склад ума, но я хотел бы вас чуть-чуть привести Ракету. туда в землю. Что это. это был за университет? Какая это была специальность? Это был сначала фестих Днепропетровский, где, в принципе, строят ракеты, запускают. Космос. Совсем не философская, профессия. Очень не философская, да. Хотя чем больше я узнаю о науке, тем больше я понимаю, что она гораздо ближе к религии, чем, чем люди даже это себе представляют. Когда я уже был аспирантом в Киевском есть... Национальном Техническом университете, я перевелся. В принципе, специальность была та же самая, это достаточно техническая. Это... В аспирантуре? Да, я уже в аспирантуре там учился, но и не закончил. Почему? Очень важный вот, вопрос. вот. В этот момент, ну, было несколько причин. Первое это э, практическое, что ну, просто не хотелось уже в таком возрасте, ну, быть на шее у родителей или у семьи, вот, потому что ну, время сейчас такое, когда чем раньше ты станешь на ноги, тем проще тебе будет. Вот, к сожалению, наука у государстве у нас абсолютно, ну, не развивается так, как она должна была бы развиваться в плане финансирования. Поэтому я опирался исключительно на силы собственные, на силы, на финансовую поддержку, в том числе и родителей. И когда я понял, что чтобы написать хорошую, действительно практическую работу, нужно огромные ресурсы, я понял, что не семья должна оплачивать какие-то фундаментальные исследования. Окей, правильно я понял? В руках диплом специалиста есть магистра. обучение магистра, да. Да, технаря, да. профессия, есть же, Было желание посвятить себя науке, но, но все уперлось. Да, я ушел в более практическую сферу. Вот. Вначале это был э, бизнес, который основал мой отец. Это, не разрушает, это техническая диагностика промышленных предприятий, собственно, для Украины это очень актуальная тема. А с детства я увлекался программированием, mm -hmm. вот. и IT стала той сферой, в которой я себя увидел и в которой я решил посвятить свою жизнь. Я знаю, что вы обучались и ездили по всему миру. Как вы попали? Как вы к этому пришли? Что сподвигло покинуть родину? Что вы искали там? Все, кстати, началось с науки. В 2005 году я впервые побывал в Германии, в Берлине на научной конференции. Еще по своей основной специальности. И, наверное, не буду скрывать, я был просто потрясен тем технологическим уровнем, в котором находился тогда Берлин. Окей, okay. Германия, что было дальше? После Германии была Португалия, вот, это тоже была еще. Почему Португалия? Простите. Португалия, значит, была, потому что там были совместные научные и производственные проекты с институтом типа нашего института электросварки Патона, угу. но там это был институт коммерческий, частный. И это тоже то, что на меня произвело впечатление, что, оказывается, наука на Западе частная. Я представлял наше украинское общество ане контроля, вот это были и совместные проекты, и научные, и производственные, вот. Вы зарабатывали там деньги? В этот момент еще нет, это было больше научная Обучение. деятельность, чем бизнес. Вот, но тут уже фактически, ну как, если говорить, это научная часть, да, моей биографии. Да, да. Вот. Потом началось уже бизнес, но она скорее началась даже чуть раньше, еще в 2000-х. Хорошо, очень Тогда. важный момент. Как началась? То есть человек понимает, что ему нужны деньги. Как это происходит? В вашем случае, как это происходило? Вот. Вот это самое интересное началось еще в начале 2000-х, когда интернет только-только начал развиваться. И я, будучи студентом, настолько был увлечен этим, что я мог неделями просто программировать, не вылазя из компьютера. Это был какой-то такой э, транс э, кодинга, э, в который я входил, и, и спустя там несколько недель я получал какой-то интересный продукт. Вот уже тогда э, мы начали делать сайты, зарабатывать первые деньги. Э, на тот момент, ну чтобы было понятно, квартира в Днепропетровске стоила порядка нескольких тысяч долларов. На первых своих сайтах мы зарабатывали сотни, тысячи долларов, и по большому счету могли купить себе недвижимость. Ну тогда у меня такой не было необходимости, вот. Куда, у меня вы, куда вы инвестировали эти деньги? Или просто их тратили? Поначалу просто тратили, потому что мы были студентами. Вот, мы даже не осознавали, насколько это большие деньги. Вот. Потом через время это понимание начало доходить, но тогда я еще не хотел строить бизнес. Тогда я просто был увлечен. Вот. Но тогда я понял, что на этом можно зарабатывать. То есть хобби, которое переросло в дело. Да. да. Что для вас сейчас деньги? Сейчас для меня деньги это просто инструмент, средства. Вот. Средства. Средства для, для достижения целей, мечт, то есть то, что помогает достигнуть какой-то цели. Окей. Okay. о целях мы обязательно поговорим подробнее чуть позже. Я хотел бы нашу продолжить путешествие с Португалией, Я знаю, были. дальше была Голландия и Швейцария. Сначала я был в Амстердаме на конференции, там я завел первые свои деловые контакты которые в итоге очень развились да, в такие уже партнерские отношения. Вместе с Басом Леменсом мы сделали совместный проект «Румлер». Это фактически booking.com только для частной недвижимости. И даже чуточку больше, это агрегатор. Это было на тот момент крупней... ну, и на сегодняшний момент крупнейшая поисковая система по частной недвижимости. И в основном все это То есть вы были технологии к Да, это технологии, которые вот мы разрабатывали в нашей компании в Liberale. И когда были заработаны первые серьезные деньги? Э -э вот как раз это начало. В начало, этом когда мы начали серьезно зарабатывать. Э -э нам удалось собрать очень хорошую команду. Она практически вся была, э -э техническая команда была из Украины, вот, с разных абсолютно городов ну, абсолютно разные регионы. И потом мы уже очутились в Амстердаме, когда уже мы были на такой достаточно активной фазе реализации проекта. Мы, мне пришлось перевести туда всю команду. Можно это назвать патриотизмом? Или, возможно, это, скажем так, молодой перспективный рынок, и вы как бизнесмен видите его перспективу? Что больше? Э если говорить о патриотизме как любви к своей, к своему городу, да, к своим близким, к своему сообществу, да, в котором ты фактически вырос, то да, однозначно. И все же я вот чувствую, да, вот, вот если говорить о гармонии как о очень тонком, вот я для себя вот иногда вот думаю, вот если бы, допустим, не было, да, у меня здесь ничего там меня не держало, уехал бы ли я? Скорее всего, да, потому что если бы я где-то чувствовал себя более нужным, наверное, я бы и уехал. Но так как меня слишком много ну, соединяет да, и с городом, и с страной, вот, то однозначно я буду здесь. Был ли в вашей жизни человек, который служил для вас примером, возможно, наставником? Были в свое время и вас был в свое время как предприниматель, да, из Голландии. Хотя ну этот период продолжался определенный, да, вот время. Отчасти мой отец является для меня примером хорошего предпринимателя, бутстрепера, который без крупного капитала смог создать свой бизнес. С точки зрения бизнеса мне вот сложно как раз назвать. Людей, возможно, такие как там Стив Джобс, Билл Гейтс, э, Линус Торвальдс, э, э, сейчас Илон Маск, но он больше уже в сфере инженерии. А, еще одна вот, конечно, я забыл: Тим Бернс Ли, это создатель э, ну, первого как бы, интернета, протокола э, HTTP и HTML разметки, вот, которые в Церне фактически создал прототип интернета, которым сейчас все мы пользуемся. Вы имеете отношение к IT-компании Ливарава. Я знаю, что Ливарава это не просто IT-компания. Расскажите, пожалуйста, чья это была идея, идея и что сейчас представляет собой Ливарава? Идея. Идея была очень, наверное, эзотерическая. Ну, в этом плане я как-то проснулся утром, и тут я понял, что э, я понял, что что-то вот нужно сделать такое, что позволит э, объединить людей и знания в, в какую-то э, э, инфраструктуру, да, экосистему. Почему? Потому что знания, э, опять-таки, не все знания, а именно вот актуальные, практические, они обладают огромной силой, и это то, что действительно помогает решать жизненные э, задачи и проблемы. Вот сейчас есть огромная э, опасность э, искривления понятия интернета. Для многих уже, э, особенно молодых людей, ВКонтакте или там Facebook или другие социальные сети они уже заменяют интернет, а тот интернет, который изначально был, он предусматривает то, что в принципе каждый человек может создать свой информационный ресурс, он может делиться э, какими-то э, то как площадка да, это как площадка, это как технология. Я хочу вас подвести к этому этом. вот понятию хакер space Я думаю, mm -hmm. для многих людей это достаточно, но, ну, возможно, какие-то неизвестные пока. Да, абсолютно может понятие. быть. для вот то непонятно. Что э, такое бизнес-инкубатор, хакерский что такое коворкинг? Во-первых, все боятся почему-то хакеров. Но хакеры исторически это как, знаете, как джедаи. Есть как бы темная сторона силы, есть светлая сторона силы. То есть так же, как и хакеры. Это люди просто, которые понимают, как устроено, как устроен интернет, как устроены все эти информационные системы. Кто-то это использует во благо, кто-то, естественно, этим злоупотребляет. Но исторический хакер это просто человек, который что-то умеет ну, интересным образом там, смастерить или там, запрограммировать. А, Space – это просто место, где подобные люди физически собираются, общаются, делятся знаниями, идеями. То есть это тусовка? -то... Да, это тусовка. Тусовка айтишников, да. можно так сказать? Да, Space дословно это пространство, ну и хакер, пространство для хакеров. Чем а, оно отличается от кого-то? Кого, тем, что в классическом коворкинге вы не найдете тех вещей, которые обычно есть в хакерспейсе. Это могут быть самые невероятные вещи, фантастические даже с точки зрения обывателя. Например, нейроинтерфейсы, которые позволяют вам управлять устройствами силой мысли. Например, ну, роботы ну, то, тоже не у всех, да, не каждый может мастерить роботов. 3D принтеры, 3D-сканеры, где вы можете в режиме реального времени сначала оцифровать какой-то объект, потом его напечатать в объеме. Сейчас это более доступные технологии, более они набирают популя большую популярность, но тем не менее это все еще очень специфические вещи, не в каждом каворкинге вы такое найдете. Я считаю, я уверен, что каворкинги, они станут университетами будущего. Почему? Потому что университеты классические на сегодняшний момент, они уже не успевают за той динамикой, которая происходит в мире. Они не успевают готовить, они не, они не успевают готовить ни программы, и фактически те студенты, которые выходят после университета, они абсолютно не приспособлены к реальным к реалиям жизни и к реальным условиям и в бизнесе да, или в производстве. То есть, если я правильно вспомнил, мы стоим на пороге таких трансформаций и преобразований самого учебного процесса в том виде, как мы привыкли это видеть. Определенно. определенно. И возможно, это просто... уже происходит активно в, ну, в западных странах. Там очень много хакерспейсов, Я во многих был и в Дублине, и в Ирландии, и в, в Амстердаме, и во Франции, и даже в Штатах. То есть так уже там живет все общество. Оно очень динамично и генерируют новые знания и делятся ими и активно их используют. То есть наличие э, диплома возможно не будет являться. Абсолютно. Это доказали уже и, и стив Джобс и Билл Гейтс и масса других успешных людей, которые даже не закончили высшее учебное. Тот же Марк Цукерберг, он тоже не закончил учебное заведение. То есть э, Класси... Уже сейчас можно да, поставить большой вопрос, а стоит ли да, э, до, ну, как бы до конца э, доучиваться, когда ты уже понимаешь, чего ты хочешь. Вот. Конечно же, я считаю, что стоит получить диплом. Ну, мы же с вами понимаем, это серьезный вызов для молодежи в том числе. Вот, что бы вы могли им посоветовать? Э, я бы им посоветовал... Э, все-таки заканчивать университеты, если есть такая возможность. Но если вы уже нашли себя и активно двигаетесь в этом направлении, иногда, возможно, не стоит сожалеть о том, что вы, допустим, не закончите до конца. То есть, если вы уже нашли себя, то, в принципе, наверное, вам уже стоит учиться в совершенно другом режиме, не в том, в котором его могут предоставить институт. Мы знаем еще о том, что вы являетесь активистом, вы участвуете в общественной деятельности. Расскажите немножко об этом. В каких проектах вы участвуете сегодня? Общественная деятельность в данном случае для меня, как и социальная ответственность с точки зрения бизнеса, это огромная часть того, что я делаю ежедневно, потому что общество, мы в нем живем. Мы не можем жить вне общества, поэтому общественная деятельность это то, что обязательно должно присутствовать. Это ваша внутренняя потребность. Да. Скажите, сейчас в обществе бытует такое настроение, все пропало, угу. и кто-то с этим даже соглашается. Возможно, большинство соглашается. Какое угу. видение ваше развития нашей страны, есть ли у нее будущее в мировом пространстве? Сказать ли, что у нас все хорошо? Нет. В нашем обществе не все хорошо. Сказать, что все пропало? Нет, не все пропало. Украина ⁇ это и город наш, это страна возможностей, это город возможностей. После того, как попутешествуешь по миру, понимаешь, насколько у нас огромные эти возможности, насколько огромный потенциал. Вопрос, почему мы это все не реализовываем. Вот тут каждый должен задавать этот вопрос себе. Как вы ответили на этот вопрос себе? Почему? Я каждый день на него отвечаю, вставая утром, делая зарядку, эм, планируя свой день воскресенье, вернее, неделю в воскресенье. Э, я четко ставлю цели, которые я хотел бы достичь как, как личность как отец, как муж, как член этого общества, и идти к ним. То есть я правильно вас понял, что каждый человек непосредственно своим отношением, своими действиями участвует в становлении государства в целом. Конечно, конечно. То есть, опять-таки, вот будучи в какой-то уже развитой стране, ты понимаешь, то, что они построили, это они построили они построили. То есть если мы хотим что-то построить, то мы должны, мы должны взять и построить не кто-то за нас, а вот мы и каждый в частности, скажите сейчас в обществе вот, в криворожан уже муссируются такие вопросы, вот, а что будет дальше? Угу. потому что мы понимаем, что тяжелая промышленность она завершает свой век. Вот вы как человек из будущего и наверное ну правильно сказать настоящего и будущего, что бы вы могли, какие рекомендации, какое видение дать для горожан, вот, как выходить? Потому что пока плана замены тяжелой промышленности в городе Кривой Рог нет. На сегодняшний момент ресурсы уже не играют ключевой роли. Вы можете ресурсы взять там, где вам нужно. Об этом говорит, допустим, история Японии да, или Голландии. А вот сделать что-то и потом это все, ну, грубо говоря, продать, да, то есть сделать это востребованным, либо найти эту нишу. Вот чем куда в, должны смотреть будущие народные избранники криворожания? Определенно в, в поиск высоких технологий и фокусировку усилий для того, чтобы хотя бы одна из этих ключевых технологий начали развиваться. Потому что если сейчас, допустим, да, ситуация, что заводы наши прекратили свою активную деятельность. Куда денутся все эти люди? Да. Куда? То есть куда они? Ну, Во-первых, не каждый может уехать. А даже если уедет, не каждый себя сможет там реализовать. Как показывает практика, тот, кто уезжает и достигает успеха, он в принципе и тут был достаточно успешен. А вот не факт, что если вы куда-то уедете, вы автоматически станете успешными. Поэтому уже сейчас я бы... Я не могу сейчас дать конкретных рецептов. У меня есть определенные, естественно, свои видения, которыми я готов делиться. Но я понимаю следующее, что если сейчас уже не начать закладывать этот фундамент, мы можем просто уже опоздать. Спасибо большое, Артем. С нами был Артем Корявка. Это «Бизнес-успех». Всего доброго, до новых встреч. Спасибо.